Сейчас в холодное время года стала опять актуальной проблема длительного кашля, особенно после вирусных инфекций. Если вот у вас или у вашего ребенка после вирусной инфекции долго держится кашель, 3 и более недели, то это затяжной кашель, и надо обязательно обращаться к специалисту, к пульмонологу для обследования, уточнения причины этого кашля и для адекватного лечения. У маленьких детей, особенно вот до 7-летнего возраста, очень часто развивается такое состояние, называется гиперреактивность дыхательных путей после перенесенных вирусных инфекций. И если это состояние очень часто у ребенка после вирусной инфекции, особенно если он еще является аллергиком, то это состояние очень часто может перерастать в развитие бронхиальной астмы. Поэтому вот чтобы этого не допустить, тоже нужно обязательно подходить, обследоваться, уточнять причину этих затяжных кашлей и получать адекватное лечение. Если вы курите и в течение дня у вас появляется одышка или ощущение нехватки воздуха, кашель в течение дня, утром, по ночам, может быть, мешает кашель спать, отхождение мокроты периодическое, то надо обязательно тоже обследоваться и лечиться для того, чтобы не развелось хроническое бронхолегочное заболевание. В нашей клинике можно пройти весь спектр обследований, необходимых для уточнения диагноза. На базе Репина 52 скоро появится хороший спирограф. Можно будет проводить обследование как взрослым, так и детям маленьким. На нем стоит хорошая детская анимационная программа, которая будет позволять делать спирографию маленьким детям с 5-летнего возраста. Обязательно вам поможем, подходите на обследование, разберемся в причине и назначим адекватное лечение.